Дырка. Двое уката, один дырка. Дырка, там трое, прыгнул, слева. Они точно там? Еще один дырка. Один катуха, один дырка. Прыгнул, дырка. Че это? Он красный. Слева. Красный, очень красный. Говори, где слева? Слева был, вверх, левее. Вот на вагону. Справа. Право. Справа в углу. Право, Справа. Правый, правее. Боже. Нет, ну, что это за инфа? Стой Правее, так, стой так. левее. За ящиком стоит. Да браво, Тебе победила! говорят правее. Как ты думаешь? Ты можешь это лево? разворачиваться правее, ты... Я не понимаю, у тебя... Начало раунда! Я что, тихо, ебать? Да боже, ящик. Ой-ой-ой. Слушай, Надо можно запомнить это этот позишн. Хороший такой. Боже, я лагаю, нахуй. Димон, смотри, где я застрял. Нормально. Один на лестнице. Попрыгай там, я не знаю, что надо делать. Просто посмотрите на этого Игоря. РПГ, иди на ашку, я РПГ посмотрю, короче. Да, там Игорь РПГ, застрял. Блин, Один на катушке. Бля, ребята, не заходят. Ой, какие катушки. Кимпл у тебя РПГ, двое. иди на ашку. Я заходит, блин, идиоты. Я смотрю. Двое. Смотри против тупа. Двое. Вода один. Походу на Б. Блядь, один сейчас будет сходить. Тебя титан сломал, понимаешь? Я Бомба понимаю. заложена! А план где? Я еще не помню. Где план? Что делать? Почему у нас Я парень в застрял. трубе? Почему у нас парень в трубе, ребят? Нормально. Кот, ты один. Не могу выйти. А подожди, со мной мой же был. Смотри, вот на А, он застрял, нахуй. Понятно. Привет, Андрей. Команда Альфа победила! Начало раунда! Кай, гренок фиговый, а! Подкидочку такую царскую. Там красный еще. За красный, короче. Я сломаю. Надо. На дыру посмотрим, капец. Я на дыру пошел. Там еще один. Хорошо. Где мой? Вентура? Он снизу на воде. Вода. Команда Браво победила! У меня видео останавливается, короче, бля, я не знаю,